Вітаю! Сьогодні у нас відеовідгук від нашого клієнта, який придбав цей чудовий автомобіль Honda CR-V 2023 року з пробігом 16 тисяч кілометрів. Добрий день, Да, Добре, як вам хотів би запитати, як вам взагалі автомобіль довольні? Ви Ну, все чудесно, потому что автомобилем доволен полностью, но здесь как бы даже придраться некуда, идеально, вот во всем, у меня есть моменты, которые можно придраться, но здесь я не могу их найти, ну, как бы, новая машина, еще после химчистки вообще, салон вообще, все чистенькое, новенькое, так что, ну, пока еще эмоции идут, пока да. я еще не понял, что она у меня. Да. Я вас зрозумію, В'ячеслава. Таке питання хочу вам задати. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до цього, до замовлення автомобіля з Америки? По яким критеріям обрали компанію? Ну, це получается... виходить, ну от. наверное, мы с вами чисто случайно встретились, но это были небольшие ощущения, ну, как бы, потому что это была для меня незнакомая компания, и поэтому ощущения были двоякие. Но когда я начал общаться и начал, ну, то есть у нас мы говорили на эту тему, то я понял, что интересно, и поэтому я выбрал, выбрал. Не, не, зрозуміло, но ну, я вам дуже вдячний за вашу довіру. Підскажіть, будь ласка, може, якісь страхи було и може нам краще что-то треба покращити в нашей работе? Чего всем задоволены? Ну нет, вот как раз в этом то у меня вся зацепка. потому что вы были люди новые в моей жизни и когда я разговаривал, но ну, все-таки сумма большая, Ну не сильно большая, но большая. Но когда я разговаривал с вами, я не увидел, ну не увидел, ну вот этого, как сказать, всунуть и до свидания. То есть я увидел интересный, хороший разговор. Для меня это было очень, ну, как бы я не увидел корости. Понятно, вам нужно клиент, но я не увидел хитрости, и это меня очень сильно зацепило. Потому что открытый разговор, и я понял, что в принципе можно работать и что-то изменить в Ну я я нічого не можу сказати. У мене у положительні емоції. Да, ну, как бы... Дякую, дякую. Да. Я насправді дуже задоволений, що ми вам придбали саме цей автомобіль, оскільки ми з вами спочатку почали розмовляти про Тойоту uh, RAV RAV4 гібридний. Да, дивилися, пробували, а потім щось так. А давайте подивимось хунту в Сервії, Я вам її знаходжу в той же день, коли ми там торгували. І я напевно дуже радий, що ми і не виграли той рав четвертий гібридний, так. а забрали саме цей автомобіль. Реально він класний, дуже і на дорозі. Я так дивився зеркало заднього виду. Ну, блин, вон она моя на дороге, реально классно стоит. Хотел сказать еще в отношении, ну вот с, с, само отношение, ну вот что мне понравилось больше, то есть Америка заказывается Америки, это всегда опасно, потому что это корабль, это океан, это другой континент и непонятно торнадо и так далее. Но на фотографиях машина была совсем, ну как бы в жизни она получилась лучше. Я думал, придет хуже, но, ну и она пришла лучше, чем на фотографиях и и вообще мародерства не было, даже коврики пришли, запаска была, домкрат был, ключ от домкрата, такого, но все, кому я говорят, они говорят, да, Слава, не рассказывай, потому что говорит, ну, часто бывает, что по дороге это все, ну, пришло все чисто, даже ковры остались на месте, это, ну, для меня это большой, большой момент в работе, потому что я понимаю, что это логистика, это довозка, это... Ну, как бы каждый сегодня хочет заработать, вырвать какие-то куски, но я очень остался доволен, поэтому я уже ребятам своим рекомендую уже, ну уже уже они уже машина завидная, уже позавидовали, поэтому меня приятные ощущения остались. ну супер, да, но с приводу того, что вы вашего переживания, что не доедет там коврики, чи запаска Дійсно, ми довго шукали своїх партнерів, з якими можна співпрацювати, які будуть совісно і добро... і привозити автомобілі, слідкувати в Америці, щоб там ніхто нічого не вкрав. Ну це все робота. Це все робота, і я дуже задоволений, що ми знайшли таких партнерів. І тепер возимо такі гарні читові автомобілі. Тож, дякую вам велике за співпрацю ще раз за те, щоб. Змогли вам виграти, привезти такий чудовий да. автомобіль. І я дуже радий знайомству з вами. Да. Да. Все. Ну, А мене звати Денис, компанія BNC Auto Logistics. Нам довіряють. Все. А це був В'ячеслав. Все. Гарного вам дня. Да. Катайтесь.